Семина Полина, 13 лет, Тукайский район, Климчатомовская школа-интернат для детей с ОВЗ. Ветер войны, Степан Кадашников. Как было много тех героев, чьи неизвестные имена навеки их взяла с собой свой край, неведомый война. Они сражались беззаветно, патрон последний берегли, их имена приносят ветром, печальным ветром той войны. Порой слышны на поле боя через десятки мирных лет. Прикрой меня, прикрою Коля, и вспыхнет вдруг ракеты свет, а Коля в этом чистом поле лежит, не встанет никогда. Лишь только ветер нам порою напомнит страшные года. Сегодня мало кто заплачет, придя к могилам той войны, но это все-таки не значит, что позабыли Колю мы. Мы помним это горе, осталась в памяти война и русское родное поле.